Оззи Осборн, которого часто называли принцем тьмы, был гораздо больше, чем просто икона хэви-металла. Его жизнь была парадоксом триумфа и трагедии, непредсказуемым смешением новаторской музыки, семейных потрясений, публичной уязвимости и, в конечном итоге, мира. Когда в июле 2025 года появились новости о его смерти, мир был ошеломлен и потрясен, размышляя о величии его наследия. Но влияние истории Оззи гораздо глубже, чем похвалы и выступления на сцене. Это история о выживании, преображении и прощании, которая не имеет себе равных. Джон Майкл Осборн родился 3 декабря 1948 года в Астоне, Бирмингем. Рабочий район с небольшим количеством гламура, но с большим количеством мужества сформировал его раннее мировоззрение. Оззи вырос с 3 сестрами и 2 братьями в скромной семье. Несмотря на то, что он чувствовал себя крестьянином, как он однажды описал это, отец Оззи оставался для него опорой, часто говоря сыну, что он предназначен для чего-то великого. Эта вера оказалась пророческой. В 1968 году Оззи объединился с гитаристом Тони Айомми, басистом Гизером Батлером и барабанщиком Биллом Уордом, чтобы создать группу Black Sabbath. Их дебютный альбом, выпущенный в 1970 году, не просто сделал их известными, он фактически породил жанр heavy metal. С помощью запоминающихся гитарных рифов и мрачных текстов Sabbath бросил вызов музыкальным нормам того времени. Однако успех имел свою цену. К 1979 году группа уволила Оззи из-за его растущей зависимости от наркотиков и алкоголя. Большинство посчитало бы это концом, но не Оззи. Он переосмыслил себя и в 1980 году начал сольную карьеру, которая, что удивительно, превзошла его годы в Sabbath. Альбомы Bastard of Oz и Diary of a Madman стали культовыми, а сценические выходки Оззи, кусавшего летучих мышей, превратили его в противоречивую легенду. За свою карьеру Оззи продал более 100 миллионов альбомов. Он получил звезды на Голливудской аллее славы и Бирмингемской аллее звезд, дважды был введен в зал славы рок-н-ролла в 2006 году вместе с Black Sabbath, а в 2024 году как сольный артист, и получил множество наград за вклад в музыку. Его вклад в музыку неоспорим. В начале 2000-х Оззи стал одной из самых неожиданных звезд реалити-шоу «Осборны» на MTV. Шоу предлагало зрителям откровенный и хаотичный взгляд на его семейную жизнь с женой Шерон и детьми Джеком и Келли. Оно стало мгновенным хитом, сделав Оззи более человечным для нового поколения. Но у славы была и темная сторона. В интервью GQ в 2020 году Оззи признался, что шоу было эмоционально изматывающим. «После 3 лет съемок все дети были на наркотиках, Шерон боролась с раком», – сказал он. Несмотря на трудности, Оззи остался верен своему решению открыть двери своего дома миру. Это дало поклонникам возможность увидеть человека за музыкой, и не все было прекрасно. Личная жизнь Оззи была похожа на американские горки. В 1971 году он женился на Тельме Райли, у них родились 2 детей – Джессика и Луис, а также они усыновили ее сына Эллиота. Брак распался под тяжестью его зависимостей. В душераздирающем признании в документальном фильме «Бог благослови Оззи Осборна» он признался, что не помнит рождения 2 своих детей из-за злоупотребления наркотиками. В 1982 году он женился на Шерон Арден, которая стала его менеджером и самой большой опорой. У них родилось 3 детей – Эйми, Келли и Джек. Несмотря на громкие публичные ссоры и даже инцидент в 1989 году, когда Оззи был арестован за попытку задушить Шерон во время наркотического опьянения, пара осталась вместе. Их любовная история была нетрадиционной, но прочной. Проблемы со здоровьем у Оззи начались задолго до последних лет его жизни. В 2003 году он попал в аварию на квадроцикле, которая едва не стоила ему жизни. Он сломал ключицу, 6 ребер и проколол легкое. В 2019 году он поскользнулся в ванной и усугубил повреждения металлических стержней в позвоночнике, полученные в результате той аварии. Эти травмы привели к нескольким операциям на позвоночнике в период с 2019 по 2023 год.
Еще более серьезным диагнозом для Оззи стала болезнь Паркинсона – дегенеративное неврологическое заболевание, которое постепенно лишало его подвижности и независимости. Хотя диагноз был поставлен в 2003 году, он публично рассказал о своем заболевании только в 2020 году. Шерон, всегда бывшая его опорой, подчеркнула, что болезнь Паркинсона не является смертным приговором, но признала, что эмоциональный груз был непосильным. «Когда я смотрю на своего мужа, мое сердце разрывается». Оззи выразил чувство беспомощности и вины, особенно из-за того, что больше не может вносить вклад, как раньше. «Я вырос в рабочей семье и ненавижу подводить людей. Я ненавижу не выполнять свою работу», – сказал он в интервью программе Good Morning America. В 2017 году Оззи объявил о прощальном мировом турне. Но судьба вмешалась. Серия инфекций, травм и осложнений вынудила его отменить большинство концертов. Но он не сдался. Даже несмотря на изнурительную боль, Оззи продолжал работать с терапевтами и врачами, пытаясь восстановить способность ходить. В мае 2025 года его решимость увенчалась последним концертом под названием «Back to the Beginning», который прошел в Бирмингеме. Это было его первое выступление за 20 лет с оригинальным составом Black Sabbath – Биллом Уордом, Тони Айомми и Джизером Батлером. Сидя на троне, украшенном летучими мышами из-за болезни Паркинсона, Оззи подарил незабываемое выступление более чем 40 тысячам фанатов. Фейерверки осветили небо, когда он исполнил «Мадам», «Мистер», «Кроули», «Suicide Solution» и другие песни. В последнем посте в Instagram Оззи просто написал: «Пришло время вернуться к началу». 2 недели спустя, 22 июля 2025 года, Оззи Осборн скончался в возрасте 76 лет. Новость о его смерти вызвала волну скорби. Black Sabbath опубликовала короткое, но мощное сообщение. Оззи навсегда. Элтон Джон назвал его великим первопроходцем и одним из самых веселых людей, которых я когда-либо встречал. Джейсон Момоа, Билли Джо Армстронг, Джин Симмонс и многие другие поделились своим горем и уважением. Прощальный концерт теперь рассматривается как пророческий. Оззи знал, что его время близится. Том Морелло, который руководил музыкой на последнем концерте, назвал его величайшим хэви-метал-шоу всех времен. Шерон рассказала, что концерт планировался более 2 лет. Он стал одновременно данью уважения и благотворительным мероприятием для организаций, близких сердцу Оззи, в том числе детских больниц и исследований болезни Паркинсона. Хотя семья Осборнов не обнародовала официальную причину смерти, многие считают, что она была связана с осложнениями болезни Паркинсона. Его семья подчеркнула, что он ушел из жизни мирно, окруженный любовью. Появились слухи о вскрытии, но они так и не были официально подтверждены или подробно описаны. Независимо от подробностей, для поклонников и семьи важнее всего было достоинство его последних дней. Оззи ушел из жизни не в хаосе, а в мире, сделав все, что мог, чтобы в последний раз пообщаться со своими поклонниками. История Оззи Осборна – это история выносливости. От проблемного мальчика из Бирмингема до мировой музыкальной иконы, от наркозависимости до искупления, от полного отчуждения до переосмысления хэви-металла он никогда не переставал развиваться. И даже после смерти он оставил после себя то, что могут сделать немногие – наследие, запечатленное в звуках, борьбе и духе. Его пережили жена Шерон, дети Келли, Джек и Эйми, а также старшие дети Джессика, Луис и приемный сын Эллиот. Он также оставил после себя потомков, которые будут расти, слушая не только музыку, но и мифы о своем деде. Прощание Оззи было не просто концертом, это было завершение. Последняя глава, написанная потом слезами, рифами и чистой человечностью. И когда фанаты вновь слушают его альбомы, смотрят его реалити-шоу и последнее выступление, становится ясно одно: Оззи не просто ушел с треском, он ушел как легенда.